Всем здравствуйте, меня зовут Елена. Благодарю вас за лайки, за комментарии, за подписки. Итак, что же стучит, гремит, на пороге стоит? Будем смотреть сегодня такую вот тему. Рассмотрим, что гремит, что стучит. Это те события, которые исполнятся, в связи с чем-то, да, в течение, может, 3 месяцев. Что гремит? Они исполняются в течение, 1-2 недели. Что-то должно проясниться. Что на пороге стоит? Сегодня, завтра, послезавтра, да? Что было? Что будет? И чем все закончится? Вот такие вот вопросы. Какие-то иллюзии, какие-то мечты у вас есть. О чем-то вы постоянно думаете, хотите это все в реальность воспроизвести. Будем смотреть, что же стучит. Те события, которые исполнятся в связи с чем-то, да, в течение 3 месяцев. Карта говорит: подождите, не спешите. Все придет своим чередом. Все придет в нужное время и в нужном месте. Что же стучит? Что стучит? Что стучит? Что стучит? Трансформация. Вот действительно что-то будет изменяться. С чем-то вы будете бороться. Какая-то конкуренция у вас будет. Но опять-таки, видите, ваши мечты, ваши иллюзии. Вот будет какая-то у вас головоломка, так скажем, да? Будете размышлять, что и как поступить. У каждого свое здесь, да? У каждого свои ситуации. Вы уж на себя все переносите, какие ситуации. Это просто такая вот подсказочка вам. Что гремит? Это в течение 1-2 недели. То, что должно проясниться. Верховная жрица, действительно, что-то прояснится. Это какая-то тайна, что-то неизведанное станет явным. Что-то действительно прояснится. Такие карты выпадают, смотрите, судьбоносные, да. Какой-то у вас период такой будет. Действительно, судьба будет у вас решаться. Но это касается семьи. Что-то в семье. И, естественно, здесь мужчина присутствует. Может, муж, может, ваш мужчина, с которым вы проживаете. Что-то вот будет проясняться. Действительно. Либо вот какая-то поездка. Либо связано с поездкой семьи. Куда-то поедете. Вот, и какая-то тайна. Может, мужчина вам приготовил какую-то поездку, и вы в скором времени это узнаете, куда вы поедете. Может, отдыхать, на отдых он вас позовет. Какая-то поездка. Интересно. Что на пороге? На пороге это, сегодня, завтра, послезавтра. Действительно, посмотрите, 3-я карта и 3-я судьбоносная такая вот карта. Это действительно такие перемены, которые прям перевернут вашу жизнь. Было так-то, а станет совсем по-другому. Не так, как было. Но эти перемены, я вам скажу, в хорошую сторону будут. Потому что здесь гармония и выяснение вот какого-то вопроса. Все точки над «и». Что же на пороге стоит? Да, вот какая-то новость. И новость будет от мужчины. Скорее всего, вы о ней мечтали. Вот. Может, мужчина ваш действительно будет исполнять вашу мечту, а вы вот, не знаете вот об этом, понимаете? Вот. Вы действительно об этом не знаете. Здесь показан король пентаклевый, да, действительно подтверждает по поводу мужчины. Что-то он вот привнесет в вашу жизнь. Так,
Что было? Что же было? А было у вас ожидание. Ну, действительно, если вы о чем-то мечтали, то, естественно, этого и ждали, да? У вас было ожидание. Ожидание в чем? Давайте посмотрим. Что же вы ожидали от жизни, может, от мужчины? Да, получить шанс. Смотрите. Шанс какой-то получить. Ну, ой, ну такие карты судьбоносные, девочки, это просто блеск и красота. Карта притяжения, силы, да, у вас и сила дается на то, чтобы получить желаемое. И вы будете действительно очень радоваться этому. Солнце, ребенок может действительно куда-то вот такой... Видите, маг здесь, ну вообще что-то такое прям судьбоносное будет у вас. Получите шанс, может, куда-нибудь действительно поехать отдыхать со всей семьей под солнце. Под солнце. Круто. Что будет? Что же будет? А будет башня. Башня. Давайте посмотрим, в чем же башня это. С такими хорошими картами выпадает у нас башня. С чем связано? Что будет? Что будет? Так, ну с кем-то вы будете... Какой-то конфликт ожидается у вас. Какой-то обман. А кто это? Кто? С чем? Вот, действительно. Может, что-то не получается, может, виза не будет что-то получаться, да, чтобы куда-то поехать, и вы будете отстаивать себя, свои границы, свои права будете отстаивать. Получится? Да, да. Все по... Ой, вы останетесь довольны. Вы останетесь довольны. Вот, но немножко вот какой-то конфликт будет. Что-то может не будет получаться. Ну, действительно, вот мне пришло почему-то вот виза. Может, с визой куда-то вот в другую страну какой-то вот затык будет. Вот. Не знаю почему, вот. Но получите. Получите. Ну, давайте посмотрим, чем все закончится. Ну вот, вы смотрите в будущее. Все равно вы во что бы то ни стало свершится ваше желание. Дорога откроется, дороги открыты у вас здесь. Давайте еще доложим, чем все закончится. Чем все закончится? Ну, поработать придется, естественно, над этим. Ну, страхи вас одолевают, конечно. Вот, борьба, то, что не получится, но по справедливости, сама Фемида вышла. Что же у нас по справедливости? Ну, голова будет болеть, конечно. По справедливости все равно получите наполненность, получите желаемое. Немножко вот... Через какие-то передряги немножко придется пройти. Вот, карты говорят. Ну, а в основном, вот поэтому, наверное, и вот эта умеренность-то и вышла, что стучит, да, это в течение 3 месяцев, как бы у вас будет решаться вот этот вот вопрос. Так что не спешите, перемены будут, все будет хорошо, не бойтесь башни, да, которая может действительно... все, что происходит во благо. Если сейчас не получается, значит, придется немножко подождать, и все будет окей. Кому понравился расклад, ставьте лайк, пишите комментарии. А всем желаю счастья, любви и лучик света в душе.